Я вот, например, кроме как на коне скакать, да шашкой махать, ничего не умею. Да и не хочу. Да пьянь. Встал и прямо у ворот УВД нассал. Ну, дежурный его прикладом, а он его послал. Вот оформили. Бабы! Где бабы? Поселки! Бабы, водка! Погуляем! Да ты гонишь! Запретки, охрана всех полос! Говорю ж тебе, дура! Через подкоп уйдем! Через подкоп! Значит так, собирай ребят, которые погулять хотят. А подкоп под мусоркой. Иди! Бабы под мусоркой! Иди! Она не хочет никого видеть. И? Тогда почему вы здесь? Жду, когда захочет. Не захочет. Ведь вы настолько с Аленой близкие друзья? Да, и уже давно. Вы были на свадьбе? Я друг, который нужен только в несчастье. Понятно. Я же сказал, она не хочет никого видеть. Радость моя! Вот ты где! Ты кто такой? Тебе что надо? Федька я, Малышев. Я как тебя увидел, все. Письма тебе писал. Ты читала мои письма, а? Ну, иди ко мне. Ты пусти ж ты руки! Нинка, ну пошли, а? Ну, хоть один разок, а? Стоп, охренеть, пусти! Нинка, недолго мне еще на свободе. А я полгода без бабы. А мне еще три мотать, а? Нинка, ну, Нинка! Как это нет? Никакой драки я не видел. В момент предполагаемого удара я направлялся на сестринский пост. Так откуда у меня, по-вашему, это, а? Само появилось? Да я понятия не имею, откуда у вас это. Ага. Скажите лучше прямо, что этот дуболом предложил вам бесплатную карту на год в свой спортклуб. Так спокойно. Вы, пожалуйста, в комментариях поаккуратней. А то у нас предусмотрена административная ответственность за публичное оскорбление и клевету. Кому? Ко мне? Ну а кому же еще-то? Заявление будете забирать? Так, нет. Я буду жаловаться в вышестоящие инстанции, раз полиция не способна. Ты кого ударил? Да я тебя, падла! Я Валера. Очень приятно, Валер. А чего ты в анкете написал что-то среднего роста? Так и есть. Среднего роста. По статистике. Да ты расслабься. Я люблю женщин высоких. И по этому поводу совсем не комплексую. Ну, прогуляемся. Какую пристрелку? Да я вообще не понимаю, о чем вы говорите. Я понимаю, всем надо зарабатывать. Только я уж с двумя железками-то как-нибудь сам разберусь. Ага.